Добрый день, дорогие друзья. Что у нас случилось? Володюшка ездил недавно в русский магазин, закупил мяско, все остальное. И что сегодня вспомнил? Сейчас принесу. Я говорю, ну раз вспомнил, съезди, время есть, купи и будешь спокоен. Я уже пришел. Буквы на тастатуру. На одной тастатуре у меня буквы есть русские и немецкие, а на другой тастатуре только немецкие. И приходится ставить их вместе одна около другой и смотреть на одну тастатуру и писать на другую. Ну, неудобно. Будут свои буковки. Ну, слава богу. Какие-то они... Оранжевые. Ну, я думаю, их видно будет, Володюшка. Ну, они надеюсь. непрозрачные, я думаю, они будут белые, фон и оранжевые буквы. Ну что? Ну, слава богу. И что еще ты подкупил, Зая? Закупочки. Минеральная вода с привкусом яблочка. Иванушке очень нравится. Себе любимому. Да моя ж ты золотая. Да. Как же ты себя любишь. Ну как? И не поделишься ни с кем. Ну, могу поделиться. Ну да. Чуть-чуть. Хорошо. Кофе растворимый. Хорошо. Фит. Мы его еще с ГДР знаем. Да. Печеньки. Овсяные. И кому это? С тыквенными семечками. Вот. И кому? Мне любимому. Ну, я поделюсь. Ну, слава богу. Семечки классические. Овсяное печенье. Вафли с шоколадом. Вероничка написала, просила большие макарончики. Купил вот такие. Называется курочка ряба. Большие таких ракушки. Квадратных не было, ракушки. Но Так, все равно есть и замечательно. квадратных купил. Батюшки, красота. Казахские. Красота, да. Нудель платный. Я очень рада. Колбаска. Очень нравится Вероничке. Мясная. И Веронички, и Левушки по настроению. Печеночная колбаска. Ливерная колбаса по-русски. Ливер, левер, лебер, печень. Печень. Огурец. Вот так Один вот. большой. Это на салатик нам. Помидорки. А то Володюшка купил айсберг салат, Ну, а с чем делать неизвестно. Вот, помидорками, ну, теперь есть огурчиком, помидорки и как огурчик. так. Купил также 362 грамма говяжья печень. Это для Левушки. Последний раз ты ему покупал что? Желудочки. Желудочки. Желудочки и говядину. Мамка сказала, не надо, но я все равно купил. Ой, золотой. На следующей неделе будешь потихонечку Ой. отрезать. Ой. Спасибо за это. И в А заключение пахнет, я уже не могу. килограмм пельмешков. Новосибирские. Новосибирские. Килограмм. Володюшка в последний раз покупал какие? Кавказские покупал. с говядиной. Вкусные, но... Немножко не такие. Немножко не А вот такие. новосибирские нам нравятся. Да. Ну это пусть они лежат, у меня место в холодильнике как раз для килограмма пельменей. Все, отстрелялся. Молодец, молодец. Ну все, ты будешь делать сейчас тастатуру, Да, а я займусь ужином. хорошо. Спасибо большое, Володюшка.
Давно я так не готовила, мои хорошие. И, наверное, это одно из наших любимых блюд. А для меня быстрое, сытное и вкусное. Картошечку свежую я помыла, порезала, она в мундире. Посыпала зеленью. Здесь и чесночок, и лучок, и зелепушка, а картошку я не солю. И сверху положила куриные крылышки. Они у меня посолены, с перчиком, с чесночком и чуть-чуть в майонезе. Ну, полежали, наверное, часик. Мои мужчины, конечно, кушают все. Но все-таки для них мяско вкуснее. Поэтому я с краешку положила мяско. И, конечно, будут кушать курочку. Я с ними поделюсь. Я мясо не хочу, я курочку, крылышки. Еще не поставила в духовку, а уже пахнет вкусно. Отправляю в духовку. Это ли не красота? Молодец я! Ну что ж, духовочка теперь моя будет работать, приготовится это быстро, будет вкусно и сытно. Сделала я маленькую нарезку, лук такой ядреный, прямо искры из глаз. Ну что для любимых не сделаешь? Порезала лук, сало, соленые огурчики и свежие помидорчики, чуть-чуть с солью. Остался у нас, конечно, еще салат оливье, поэтому поставлю на стол. Может быть, и кто-то покушает. О, духовка зовет. Вот и все, ребята. Блюдо мое готово. Ножичком нежно я потыкала. Все пропеклось. Так что будем накрывать на стол и кушать. И если вы кушаете, я желаю вам приятного аппетита. Я не могу. Во всей красе развалился. Мордашка сладкая. Мама зовет его кушать. У него сегодня курочка, у него сегодня паприка, а мальчишка не хочет идти. На папу смотрит, да, Володюшка? Золотая наша. Глазом раз на папу, потом на маму. Солнышко. Мое солнышко. Дай маме, Кузя.
Для того, чтобы быть счастливой и радоваться каждому дню, нужно просто проснуться, выпить чашечку кофе с домашней выпечкой, создать тепло и уют в доме, а рядом любимая семья, позвонить родным и близким и сказать, как мы их любим. Мои хорошие, желаем вам здоровья, счастья, мира и благополучия. Спасибо большое за ваше внимание. Я вас обнимаю. Чус. Пока.